Поедем на охоту. Поехали. Ко мне. Не сюда. Опа. Вперед. Молодец, умничка. Молодец. Хочешь на охоту? Ай, как хочется на охоту. Вот у нас тормозной шант. Теперь мы с Альфом на центре. Ребята любезно все сняли. И нам делают тормозной шланг. Хорошо это случилось сейчас, а не на Памиры. Вот такие дела. Вот такая поездка у нас на охоту началась. Очень удачно. Наконец-то собралась вся наша группа, банда Кугалинская. Андрюша, Маке, Талгат, ну и я. Так, как мне? Вот, вот так. Не прошло и 3 года. Привет, друзья! Желаю тебе здоровья, счастья, успехов. Маке, вот он сидит. Чтобы у него день рождения. Такой хороший, как всегда. Вот он, Маке, сидит. Ну это вам обоим. Вот ты еврей. Кугалинский. Даже на словах не экономит. Но без солнца и снег чудесный. Проснулись, позавтракали. Снежок. Пробуем взять кеклика. Немножко подума. Вот такой.
Я здесь? Ай, молодец. Мой фазанчик. Иди сюда, ко мне. Ай, умничка, ай, умничка. Ай, молодец, ай, молодец. Буду я это говорить. О, начинается. Вот ребята все еще продолжают. Я тут пока готовлю все там. Мясо по-грузински, картошку по-грузински. Они до сих пор не могут мне фазана сделать. Фазана в тесте. Вот. Раскатали тесто. Резали овощи. Ставили фазана. Зашили. Отлично. Теперь самое